облака лучами пробивая, солнце разрывало горизонт. По ущелью воины шагали, скалы зависали, словно зонт. С неуемной яростью и злобой в Закавказье ринулись враги, и бойцы атаки отражали на высотке возле Бизинги. На продрогшей земле простужены, все залито водой до краев, и по городу контуженному простирается дикий рев. Горы эхом разносят выстрелы пулеметных очередей. Нам бы только с тобою выстрел, еще пару таких ночей. Ты был убит под Туапсе, в районе высоты Семашева. Слезой тяжелую плеснет в росе, пробитая осколком фляжка. Мой автомат лежит с тобой, узором ржавым разрисован. Давным-давно закончил бой, но все не демобилизован. Уходит время день за днем, но ты все здесь, на дне лощины, где умирали под огнем 20-летние мужчины. А если кто остался жить, огня и пули избежавший, расскажет он, что ты убит, что ты не без вести пропавший. Он скажет, что убиты все плечом к плечу на дне лощины. С собой закрыли Туапсе 20-летние мужчины.